Давай начнем с того, что ты расскажешь, кто ты и чем ты занимался до войны. До войны я 2 года жил в Одессе на территории неработающего судоремонтного завода. Сквотил там мастерскую. Но это был разбитый завод, который перестал в 90-е ремонтировать суда. Но он не был жилым, и мы самостоятельно выбрасывали строительный мусор, очищали помещения, делали ремонт. И в такой способ овладели множеством новых навыков, специальностей. Собрались художники, музыканты, да, и анархисты из Киева, которые в то лето перебрались поближе к морю. Любой желающий, который понимал, что происходит в комьюнити, мог через дырку в заборе попасть на территорию. И там же был кооператив «Хлеб насущный». Было несколько форматов. Локальный формат, когда мы фриганили для резидентов этого завода. Это было как традиция, совместные ужины по вечерам, несколько раз в неделю. И были форматы, когда на различных фримаркетах мы ставили кухню и за free donation работали. Он и сейчас есть, этот сквот, только 3 ребят находятся в армии на данный момент, такие основатели. И поэтому сейчас он пустует. Остальные волонтеры. Остальные волонтеры, да. Я в Донецке проучился 5 лет в Национальном университете и планировал поступать на аспирантуру, но было это как раз осень 2013 года, и было такое ощущение, что не стоит этого делать. И да, потом были события 2014 года. В январе 2015 я был в добровольческом формировании, проходил подготовку и короткий период находился в зоне боевых действий. Тогда моей мотивацией было то, что необходимо было остановить врага, непосредственно на моей малой родине. Так как лично мой путь, связанный с армией, начался еще в 2015 году, и у меня оставались знакомые друзья в армии, и они меня предупреждали, что стоит готовиться к войне. И вот сначала это была весна 21-го, как ориентир, далее осень 21-го, и было понятно, что уже осенью 21-го война будет, и к ней надо готовиться. Решение было принято заранее, что я принимаю участие, если начинается война. Но не хотелось верить до последнего, что это действительно происходит, и в ту ночь, когда началась война, я был в мастерской и услышал фоново какой-то взрыв и проснулся из-за этого с чувством тревоги. И вот не хотелось верить, хотя было понятно, что война началась. А по той ситуации, которая была в Киеве уже, и мне сообщали друзья, что, возможно, стоит поехать туда и присоединиться к взводу, то был тяжелый разговор среди нашей группы, и было принято решение, чтобы остаться защищать Одессу. Были сотни добровольцев, и это была живая очередь, которую необходимо было выстоять под мокрым снегом. И такое чувство общей тревоги, оно усиливалось. Но, тем не менее, мы простояли, договорились, что будем стоять до темноты, но если потемнеет, то вернемся домой. И да, в
заключительной пятерки мы таки попали туда. Вы называете анархистами, и я видела, что у тебя есть фоточки, где ты с патчем сфотографирован. Это как-то влияло? Может быть, были какие-то конфликты, когда люди могли увидеть тебя с патчем или узнать, что ты анархист, и это могло создавать какой-то конфликт внутри подразделения? Каких-то открытых конфликтов не было, но было много вопросов и было много дискуссий. Да, это постоянно. Особенно, когда в инструкторской группе я работал. И, это были постоянно новые бойцы, новые подразделения. И, а шеврон на бронежилете, с марта или начала апреля. И были солдаты, которые подходили и так тихонечко задавали вопросы: ты анархист? А были ситуации, когда задавали вопрос: это же правый сектор? Я говорю: нет. Нет. Я сталкивался с подобной ситуацией, когда доводилось нести службу, находясь в близости с ультраправыми. Но для себя находил ответ в том, что на данный момент у нас общий враг, и это пусть не объединяет, но, по крайней мере, мы по одну сторону. То, что мы сражаемся против российского империализма. Мы много ездили по области, и вот мы едем на машине, водитель отстаивает правую идеологию, я отстаиваю левую идеологию, сзади капитан полиции, и мы так больше шуточно кричим друг на друга на скорости за 100 километров по какой-то ужасной дороге. Да, это эмоционально всегда проходит, и приходим часто в таких спорах, что и у правых, и у левых враг один в данный момент. А потом отшучиваемся, что наш общий враг — это полицейское государство. Я вижу это как практику горизонтальную, но неосознанно анархическую, когда люди кооперируются как-то подразделения горизонтально, без сообщения со штабом, с высшим командованием. Там, к примеру, аэроразведка посмотрела, увидела такую-то технику и напрямую там сообщает об этом группе артиллеристов без донесения в штаб, и они уже работают. И это же буквально то, о чем... о разрушении иерархии и кооперации как-то снизу. Может быть, у вас были подобные штуки, ты прошел несколько различных подразделений, как-то координация вне командования, было ли такое возможно? Либо это зависит от специфики юнита, потому что, может быть, с аэроразведкой это полегче, наверное, со штурмовой ротой ты не можешь просто так быть. Конечно, потому как перемещение... Любое несогласованное перемещение может восприниматься как перемещение противника. И такая же будет реакция у союзных подразделений. А на локальном уровне, то да, так происходит постоянно. Когда не всегда доповедаешь о своих действиях. Это постоянно происходит, когда устав не работает, а работает инициатива внутри подразделения и, соответственно, объединение ради каких-либо прямых действий. Если говорить обо мне, то практически вся амуниция и форма – это помощь волонтеров. В армии выдают форму размера, который есть, ты можешь его не брать, но другого не получишь, потому что нет размеров. Чем более материален запрос с той же техникой, то тем сложнее реализовать его в формате армейской структуры. То есть у нас нет транспорта для перевозки личного состава и вооружения. Его просто нет. И поэтому это происходит на личном транспорте бойцов. И решаются эти проблемы
только инициативой самих бойцов или группой бойцов. Об этом можно сообщать командованию, но решение будет приниматься крайне долго или не будет приниматься. Мы распределяем задачи, исходя из того, кто что умеет делать лучше и кто что хочет делать. И такой подход приносит результат. Когда нет принуждения к выполнению каких-либо действий, когда нет приказов к выполнению каких-либо действий, этот формат работает. Ощущается некая бессмысленность нашего нахождения здесь, и об этом много говорят. И общая напряженность, которая в каких-то словесных перепалках всплывает, и некий социальный разрыв, когда долгое время находимся в одной группе, и нет контактов с семьями, с друзьями, с близкими, то я понимаю, что на других участках фронта то же самое происходит, и ко мне, как к взводному медику, обращаются за некой психологической помощью, хотя я по своему уровню не могу ее оказать профессионально. Обращаются с различными проблемами, от занозы в пальце до, возможно, депрессивных эпизодов. Все же некий мой инструментарий он ограничен теми же препаратами. Поэтому приходится успокаивать словами. У нас есть традиция совместный ужин, и на нем мы проговариваем все спорные моменты. Это такой формат открытого диалога. Класс. Но сейчас служба, она вся вокруг организации быта проходит. Ты веганишь. Веганишь в украинской армии. Это сложно. И, буду честен, что не всегда получается. Очень часто были ситуации, когда не хотелось есть вообще. И вот один мой друг из вот этой нашей троицы изначальной, то он перестал есть мясо и ел только кашу, то, что было в армейской столовой. Но это стало сказываться, потому как это не компенсировалось ничем другим. Наверное, неделю назад я прям так радикально размышлял о том, чтобы больше не есть мясо из-за того, что было так физически плохо от этого. Но так как сейчас нет формата, что организованно кто-то готовит, готовим мы самостоятельно, а вот в этом населенном пункте мы даже не готовим самостоятельно, потому что нет возможности. И вот несколько дней мы питались просто тушенкой. Тушенкой даже без каши. Как местный, может, помогает чем-то, подсобляет продуктами? Так как это село было в оккупации, и вот неделю, как противник ушел из села, то скорее это работает наоборот.
что мы делимся тушенкой, но они что-то нам приносят из имеющихся запасов, ту же квашеную капусту или аджику. Класс. А как вообще отношение местных к вам? Первый контакт с местным населением. Женщина намазывала хлеб маслом, делала кофе и выносила нам потом варенье. И местные были рады нас видеть. Да. И с любопытством подходили, и сейчас это происходит. Да, такие трогательные моменты были. И так как мы не в первой группе в этом направлении выдвинулись, то было неприятно, даже досадно, что мы упускаем какой-то важный момент, вот эту первую реакцию, когда непосредственно в Херсон входила наша армия. Но вот на сельском уровне все же удалось ощутить.